Я проповедую сегодня с очень известного местописания от Матфея 6 глава. Евангелие от Матфея 6 глава. Почти все знают это место наизусть. 25 по 34 стихи. Но Бог хочет, чтобы реальность этого слова стала нашей. Поэтому говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть или что пить. Не заботьтесь, что вам есть или что пить, не для тела вашего во что одеться. Душа не больше ли пищи и тело одежды. Взгляните на птиц небесных, они не сеют, не жнут, не собирают в житницы. И Отец ваш Небесный питает их. Вы не гораздо ли лучше их? Да, и кто из вас, заботясь, может прибавить себе росту хотя на один локоть? И об одежде что заботьтесь? Посмотрите на полевые лилии, как они растут, не трудятся, не придут. Но говорю вам, что и Соломон во всей славе своей не одевался так, как всякая из них. Если же траву полевую, которая сегодня есть, а завтра будет брошена в печь, Бог так одевает, то насколько более вас, маловерны. Итак, не заботьтесь и не говорите, что нам есть, или что пить, или во что одеться. Потому что всего этого ищут язычники, и потому что Отец ваш Небесный знает, что вы имеете нужду в этом всем. Ищите же прежде Царство Божие и правду Его, и это все приложится вам. Итак, не заботьтесь о завтрашнем дне, ибо завтрашний сам будет заботиться о своем. Довольно для каждого дня своей заботы. Я проповедую сегодня на теме, очень простая тема. Знаете, как моя проповедь называется? Не переживай. И восклицательный знак. Или если вам нравится, можно написать «не беспокойся». Не переживай или не беспокойся. Я уверен, что это есть ответ на щита молитвы. Бог решит, значит. Значит, не переживай, Бог справится с этим делом. Но Иисус учит здесь очень сильными словами. Он учит против беспокойства и против переживания. Должна быть причина для этого. Он такими словами прямо, такие эмоции, может чувствуется прямо в этом тексте и в каждом слове. Настолько он не хочет, чтобы люди переживали. И он говорит, не и говорит это и так. Прежде чем я продолжу проповедовать, я хочу, чтобы вы имели в виду, кто говорит нам сегодня. Кто говорит на этом месте? Кто такой Иисус? Обычно, если мы с вами ходили к врачу или ходим к врачу, и врач говорит нам, желательно не кушать варенье, не кушайте варенье или что-нибудь, что они еще говорят. Или не кушайте острое и так далее. Мы обычно прислушиваемся очень внимательно. Очень быстро, очень охотно, потому что врач сказал. Особенно если он тебе даст, диагноз. Почему ты не должен кушать острое? Потому что у тебя будет плохо, допустим, печень или с легкой, что-нибудь. Пожалуйста, не кушай. Мы говорим, конечно, хорошо. Даже некоторым врачи говорят, не пей, они говорят, все, врачи мне запретили пить. У меня инфаркт второй будет, или третий. Я не буду пить. Потому что врачи сказал. Почему мы уважаем таким образом слова врачей? По очень простой причине. Потому что врачи знают то, что мы не знаем. Потому что мы считаем врачей специалистом по этой области. И мы считаем, что то, что они говорят нам, есть правда. Что то, что они говорят, исполнится. Мы верим словам врачей из-за их специальности. Тут говорит нам не врач, тут говорит нам Иисус. Кто такой Иисус? Иисус
есть Бог. Евангелие от Иоанна, 1 глава, написано, Иисус было то слово, которое было с Богом. То есть, когда Бог сотворил весь мир, Иисус был там. И не только это, когда Бог сотворил нас с вами, человека, Иисус знал, из какого компонента или из каких компонентов мы с вами были сотворены. Да? Это значит, если Он знает наш состав и весь нас, значит, Он знает, что нам будет полезно и что нам не полезно. Вы согласны с этим? Он знает, что нам вредно. Но я думаю, если Иисус знает вообще все, написано, ничего не было сотворено из того всего, что было сотворено. Из всего существующего, что не было сотворено через него. Написано, что все создано и было создано им. Иисус не просто был там, когда мы были созданы. Иисус участвовал в этом. Он создан, а через него мы были созданы. То есть, он совсем не какой-то, посторонний в делах человеческих, житейских делах. Он не только специалист, он создатель. Он знает последние буквы, что касается тебя и меня. Наше здоровье, о том, как нам жить, о том, что нам полезно и что нам не полезно. Или другой пример. У меня есть маленький ребенок. Год и 2 месяца. Он берет все подряд, бросает, разбивает все. Допустим, если мы покупаем вот такой микрофон в магазине, обычно с любым изделиями, особенно электронными, идут паспорт или руководство, инструкция. Когда мы купили этот микрофон, у нас была инструкция. И если бы я никогда не видел этот микрофон, я не знал, как включить, как использовать. Я вообще не знал, что это микрофон, потому что я привык, что микрофон должен иметь шнур. Я думал, это что-то другое. Я говорю, я хочу проверить, что там. Я беру молоток, разбиваю голову его, чтобы проверить, что там. Но чтобы это со мной не случилось, создатели или, фабрики прилагают к всем изделиям своим руководство, инструкции, паспорт. И они правильно делают. И Бог не глупее этих этих инструкторов. Бог не глупее их. Он не глупее этих заводов земных. Бог то же самое делает. Вы знаете, Бог создал нас. И Он дал к нам и к нашей жизни инструкцию, которая поможет нам выжить. Библия есть инструкция для жизни каждого человека. Но если ты не знаешь Библию, ты будешь молотком разбивать голову микрофон. И это только на этот раз намного более болезненно, потому что микрофон это вещь, которую можно купить другой. Но если ты не будешь применять инструкцию относительно к твоей собственной жизни, жизнь дана один раз, дорогой. Ты можешь разбить и разрушить полностью твою жизнь, пока ты очнешься. А можно очнуться вообще уже там. Опоздал, значит. Вот почему Библия говорит нам, что не с хлебом одним человек жить будет, но и всяким словом, которое идет от Бога, Словом Божьим. Вот почему мы приходим в церковь, чтобы слушать Слово Божье. Вот почему мы читаем Библию, чтобы нам знать, как правильно жить. Вот почему мы слушаем проповеди. Вот почему мы стремимся к Богу, потому что мы не хотим разбиться неожиданно по жизни и по жизненных ситуациям. Аминь. Now, так же, как мы слушаемся врачам, тут на этот раз мы знаем, что тут говорит не только врач. Тут говорит самый великий врач, который только может быть. Тут говорит сам Бог, который создал нас. Иначе говоря, если в инструкции к этому микрофону или к любому изделию написано «не сделай это», «не подключи изделие это 240 ватт»,
или 220 лучше этого не делай. Потому что ты испортишь свое дело. То же самое здесь. Бог говорит. Вообще-то, всякий раз, когда мы читаем Библию, особенно слова Иисуса, слова и действия жизни Иисуса, это Божий способ явить нам, что хорошо для нас и что плохо. Как мы должны жить. Это являет нам волю Божью в совершенном виде. То есть вся Библия дана нам, чтобы мы могли знать, как жить, и чтобы мы не потерпели кровопролитие. Вы понимаете? Но из этих слов Иисуса я решил брать этот фрагмент сегодня, который говорит нам о том, чтобы мы не переживали. Если Иисус говорит, что не переживай, очень видно, для этого должна быть весомая, уважаемая причина. Вы думаете так? Давайте, мы можем видеть причину даже прямо в этом слове. 25 стих. Здесь написано, поэтому говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть и что пить, не для тела, а что одеться. Душа не больше ли пищи и тело одежды. Отметьте себе, вообще-то я хочу поставить в две группы причины, о чем люди больше всего переживают. Согласно этому стиху 25, мы видим, что прежде всего люди переживают о повседневных потребностях жизни, о том, что мы называем необходимости жизни, повседневные необходимости, что мне кушать, пищи, во что мне одеться и где мне жить. Это три вопроса, которые волнуют каждого человека. Они элементарные. И мы называем это общество, которое обеспечивает своим гражданам эти три потребности человека. Это есть три потребности каждого человека. И если общество обеспечивает эти потребности своим гражданам, мы называем такое общество цивилизованное общество. Слово цивилизации, оно пошло из, вы помните, когда после реформации в Европе, когда ученые и умные люди, начали восставать против главенства религии и так далее. И они все были верующие. И цивилизация, и понятие цивилизация, это пришло в наш лексикон и в наше общество именно согласно с библейскими понятиями. Бог видит как необходимость для каждого человека, что он должен иметь что кушать, он должен иметь во что одеться, и он должен иметь где закрыть свою голову, где спать, где жить. И если общество, и вы увидите во все западные общества, во все страны, не только западные, все государства стараются давить на это, направлять все финансы, все экономики тому, чтобы обеспечивать, чтобы люди могли сами все кушать, чтобы была зарплата людям или пенсии, чтобы все люди могли иметь во что одеться, и чтобы все люди могли иметь где жить. Вот это есть стремление не просто наше общество, это воля Божья. Иисус это понимает, и это это нормально, что мы хотим это. Он признает это. Он просто говорит, не переживайте за них. Даже если государство, не обеспечивает нам это, все равно, не переживайте. Не переживайте. Есть другие источники. Второй источник, или источник переживания у людей, кроме этих повседневных потребностей, это первая группа, я называю повседневные потребности человека. Это что кушать, во что одеться, где жить. Это повседневные потребности. Каждый день нуждается в них. Второй, о чем люди обычно переживают. Мы видим 34 стих. 34 стихе. Итак, не заботьтесь о завтрашнем дне, ибо завтрашний сам будет заботиться о своем или о себе. Довольно для каждого дня своей заботы. Второй источник беспокойства и переживания у людей
Это забота о завтра или о будущем. Посмотрите, о чем вы переживаете. Как бы ни крутись, вы обнаружите, что ваше переживание связано с одним из двух. Либо с первой группой, либо со второй. Ты скажешь, нет, а я переживаю только о своем муже, допустим. Если с моим мужем все будет хорошо, то все хорошо. Или о своем ребенке. Или о своей семье. Это входит в вторую группу. Значит, ты переживаешь о завтрашнем дне. Так что, прежде чем мы начнем говорить о заботе и о переживании, я хочу, чтобы вы знали, что все наши переживания делятся в этих все двух группах, земные переживания. Но отметьте себе это 25-й пункт еще раз. Второй часть этого стиха. Иисус задает вопрос. После того, как Он признал нам, что нормально, что мы хотим кушать, нормально, что мы хотим одеваться, и нормально, что мы беспокоимся о своей душе. Потом последняя часть этого стиха говорит, душа не больше ли пищи и тело одежды? Он задает нам этот вопрос. Душа не больше ли пищи и тело не больше ли одежды? Но если я не скажу то, что я сейчас следующее скажу, вы не поймете смысл, суть этого вопроса до конца. Слово «душа» тоже обозначает жизнь. Так что вы можете написать своей ручкой или карандашом, что душа обозначает жизнь. По-разному можно переводить. Душа здесь обозначает жизнь. Душа может обозначать душа, как в этом же стихе, первой инстанции, первый случай, когда использовали душа, обозначает душа. Но тут обозначает жизнь. То есть можно считать это жизнь, можно это считать так. Это фраза жизнь не больше ли пищи и тело одежды. Жизнь наша, не больше ли она пищи. О чем Иисус говорит? Он говорит, не переживайте, о чем что одеться, о чем то кушать. Тогда стоп. Почему? Потому что причина, почему ты переживаешь, это для того, чтобы ты мог иметь лучшую жизнь или достойную жизнь. Ты переживаешь о пище, чтобы ты мог иметь здоровую жизнь. Ты переживаешь о теле, об одежде, чтобы ты мог одевать на твое тело. Ты переживаешь о том, где жить, чтобы ты мог укрывать свою жизнь. Но он говорит, душа, жизнь, не больше ли вообще она, в принципе, одежды или пищи, или что пить, или где жить. Жизнь, которую мы хотим удовлетворить, намного больше, чем средства их удовлетворения. Это понятно? Иначе говоря, моя жизнь, я беспокоюсь о ней. Я думаю, мне надо кушать. Или мне надо идти, мне надо одеваться. При этом забываем о важности самой жизни. Иисус возвысил, оценил саму жизнь выше, больше, чем Он оценивает средства их удовлетворения. Иначе говоря, в прошлый раз, нет этой девушки, я вывел на сцену одну девушку, сестра какая-то. Анита, давайте, ты иди сюда. Я вам покажу, что я имею в виду. Мы говорили в прошлый раз, что Андрей, это не есть то, что мы видим, так? Это тело его мы видим. И я тоже не есть то, кого вы видите. Я есть дух. Дух человека – это его жизнь. Когда человек умирает, мы говорим, это человек умер, надо его похоронить. Как это он умер, как он лежит. Мы говорим, он умер, потому что жизнь его покинула его. Лежит всего лишь его тело. Со всеми его одеждами, со всеми его пищами внутри. Это наглядная картина и пример, что жизнь больше, чем одежды или пищи. Потому что в данном случае, допустим, когда человек умирает, мы думаем, он умер.
Ime atim его выбросит или похоронит куда-то. Но на самом деле он не умер. Жизнь больше пищи. Он не умер. Его жизнь не закончилась. Жизнь больше тела. Жизнь больше одежды. Жизнь больше, чем где мы живем. Крыша. Жизнь больше вообще то, что мы видим сейчас. Жизнь больше, чем сегодняшние потребности. Жизнь больше, чем сегодня. Сложная чуть-чуть наука, да, получается? Но если мы понимаем, что жизнь больше, то мы начинаем смотреть на жизнь. Слушайте внимательно, то, что я теперь скажу. Если, допустим, Андрей понимает, что его жизнь, это не просто, что ему одеть или что кушать. Он понимает, что его жизнь, это его суть. Это его сущность. Это его внутренний человек, это его дух. Что он начинает, и он понимает, что если он умрет, что он на самом деле не умер. Его тело, которое люди выбрасывают, это не он. В это время он сам, его жизнь продолжается. Если Андрей это понимает, что это не я умер. Жизнь моя продолжается. Моя жизнь больше, чем то, что они выбросили или похоронили. Я использую грубое слово, чтобы вы просто знали, что действительно это не жизнь. Это меньше жизни, это ничего не стоит. Тело это ничего. Но жизнь больше тела. Жизнь больше, чем пищи. Жизнь сама. Если понять, что такое жизнь, это больше, чем всякое земное или временное сравнение. Чем бы мы не сравнили жизнь здесь, на этой земле, если мы поставим жизнь на одно весы, вы знаете весы, да? С одной стороны весы, и мы поставим все богатства этого мира на другой стороне этого же весов, то жизнь перевесит весь мир. Жизнь одного человека перевесит все. Почему? Потому что жизнь не имеет ценности в сравнении со всеми остальными, что мы имеем. Поэтому начни, братья и сестры, и что Иисус хотел донести до нас, это то, чтобы мы начали оценивать свою жизнь по достоинству. Не оценивай свою жизнь потому, что ты кушаешь. Не оценивай свою жизнь потому, что одеваешь. Не оценивай свою жизнь потому, где ты живешь. Жизнь, она намного дороже и ценнее. Ты лучше, чем что ты кушаешь. Ты лучше, чем ты одет. Ты лучше, чем где ты живешь. Ты лучше того, что ты имеешь. Жизнь лучше. Если ты имеешь жизнь, если ты понимаешь твою жизнь, ценности жизни, если ты сосредотачиваешь больше внимания на жизнь, ты начинаешь понимать, что ни за что вообще беспокоишься о временных вещах. Жизнь весит больше. Жизнь весит больше одежды. Жизнь весит больше, чем пищи. Жизнь весит больше, чем питье и так далее. Иисус говорит, душа не больше ли, чем пищи или во что одеться. Я соглашаюсь с Иисусом, что душа больше. Этим самым, что Иисус вообще говорит нам, заботься о твоей душе, о твоей жизни. Начни видеть твою суть, твою жизнь и знать, что оно намного отличается от того, что ты кушаешь, от того, во что ты одеваешься. Это ерунда все, я вам скажу. Начни оценивать по достоинству качество жизни, которое в тебе. И в другом человеке тоже. Но в тебе в данном случае. И, допустим, если даже у меня есть что кушать, слава Богу. Если у меня есть во что одеться, слава Богу. Но это не есть моя проблема. Это не есть основное, что меня толкает в жизни, или то, что диктует мне условия в жизни. Есть что-то, которое вещи эти все, которые должны диктовать мне условия, мои приоритеты, мои способы жизни. Это моя жизнь, мой дух, моя суть. Что я хочу? Не что пища говорит, не что одежда говорит, не что питье или жилье говорит. Что я хочу? Я оцениваю по достоинству свою жизнь.
Я буду переживать больше о том, моя душа, моя жизнь, моя суть, что она требует, в чем она нуждается. Об этом будет, даже если у меня нету, что кушать физически, или во что одеться, если я понимаю, что моя жизнь, моя душа дороже, чем во что одеться и что кушать, я начну говорить, хорошо, нету что кушать, нет проблем, товарищи. Какая проблема? Зато моя жизнь ценнее. Я ставлю мою жизнь, мою душу в Господе. И если мне еще надо жить, Он не принесет что кушать. Моя жизнь, она ценнее. Если я этой жизни моей, этой сути моей, этой душой моей, я буду искать Царство Божие Его. Правда, прежде я ставлю эту душу во Христе, в Господе, превыше всего, Он восполнит нужду этой души. Не этого тела, как такового. Ни пищи, как такового. Но Он восполнит моего нужды человека, который внутреннего человека, потому что я на него уповаю, душе, моя жизнь, в моем духе, в своей сути. То есть, очень важно, чтобы мы знали, что за этим человеком стоит впереди или сзади совсем другая личность, которую вы не видите. Такой же по виду, но может быть не в том одежде, но который называется Сандей. А это что? А это дом, где он живет, который похож, сделала по образу его. Похоже на меня, вот то, что вы видите, но это не я внутри. Или я рядом, я боку, я сзади, я впереди. То же самое здесь. И я оцениваю, и я даю оценки не вот этого тела. Если мы это поймем, мы начнем меньше переживать. Но это для начала, это не основное. Это просто, мне нужно было это вам объяснить, чтобы вы поняли потом все дальнейшее. Аминь. Душа больше, чем пищи, и питье, и одежды. Спасибо. Так дальше. Мы переживаем о том, а сегодня, во что кушать, во что одеться, и так далее. И завтра то же самое. А завтрашнем дне мы переживаем о том же самом. Что же завтра, что будет со мной? Буду ли у меня что кушать? Или не будет что у меня кушать? И так далее. Но, братья и сестры, давайте поставим приоритет первым. Давайте поставим первичное первое. И все вторичные выделим на второе место. Что первичное в отношении меня и в отношении жизни? Это моя жизнь. Как бы богато я не жил в одежде и в пище здесь, если я буду сосредоточить внимание на это, я погибну с этой одеждой и пищей. Поэтому и говорится в высшем чуть-чуть, в высшем стихе чуть-чуть говорится, в 19 стих, не собирайте себе сокровищ на земле, где мол и лжа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Что это значит? Потому что если я забочусь только о пище, а что есть, и что это самое, даже если я бомжи или бомжи, даже если я нищий, но если вся моя забота, хотя я ничего не имею, у меня нету машины, нету квартиры, я на улице живу. Но вся моя забота и переживание о земном, об одежде и о пище, я забил о главном, я все равно окажусь, как этот человек, который собирает все его сокровища. Сокровища нет, но все равно получается все вещи земли не взглянул. Все погибает, все разрушается здесь на земле. Понимаете ли? Я пропустил главное. Поэтому, когда говорится за душа, не больше ли пищи, это значит, даже если я нищий, если я не думаю о душе, если я не думаю о жизни, я нищий, но думаю все время о пище и об одежде и так далее, я пропал. Потому что вся моя надежда заканчивается здесь на земле. Все мое упование заканчивается здесь на земле. Но если я понимаю правильно, что да, у меня есть что кушать, хорошо, есть во что одеться, хорошо, но моя жизнь идет дальше этого.
то я смогу действовать. Я смогу реагировать на жизнь и строить свою жизнь с учетом того, что у меня будет в дальнейшей жизни, после того, как мне нужно будет больше одежды, или пищи, или где жить. Тогда я сосредотачивал свое внимание и свои усилия не просто на это, что кушать и что пить, и во что одеться конкретно сейчас. Я знаю, что жизнь-то больше. Жизнь-то дольше идет. Жизнь-то вечность еще идет. Я и начинаю пытаться и строить свою жизнь с учетом того, что будет с моей жизнью, а не вот сегодняшним, что питье и жилье. Вы понимаете меня, да? Или сложновато, не? Я вас не слышу. Если сложно, возьмите кассету после проповеди. Видео или аудио, когда вы послушаете 3-4 раза, вы поймете, дойдет до нас. 25 стих. Поэтому говорю вам, не забудьтесь для души вашей. Не забудьтесь. Теперь мы можем говорить, он говорит, поэтому говорю вам. Теперь почему он это говорит нам, мы теперь понимаем. Потому что душа, потому что жизнь больше, чем пищи и питье. Поэтому он и говорит нам. Потому и говорю вам, не забудьтесь для души вашей, что вам есть, во что и что пить, не для тела вашего, во что одеться душа, не больше ли пищи и тела одежды. Теперь, я хочу подтвердить то, что если кто-нибудь здесь, 27 стих, посмотрите еще, 27 стих. Да, и кто из вас, заботясь, может прибавить себе росту, хотя на один локоть. Иисус подчеркивает дальше важность и преимущество жизни над одеждой и во что одеть, во что пить и так далее, и пищей. Говорит, хорошо, вы переживаете, хорошо? Вы переживаете, о, меня то, меня другой. Вы беспокоитесь, хорошо? Этим самым, ответьте мне, пожалуйста, Иисус задает этот вопрос. Этими переживаниями, этими беспокойствами, может ли кто-нибудь из вас прибавить себе жизнь хоть на один локоть? Иисус задает вопрос. Нет, никто своими беспокойствами и заботами не может прибавить свою жизнь. Это не в ваших силах. Это в силах Создателя этой жизни. Вы понимаете, да? То есть беспокойство и переживание, как бы ты ни занимался этим делом, увы, тебе все равно не поможет. Наоборот, и почему Иисус подчеркивает жизнь, значимость жизни больше, чем пищи и питье. Послушайте меня, пожалуйста. Параллел. Переживание не прибавит моей жизни. Тогда, что сделает мне переживание и беспокойство? Хороший вопрос. Оно вместо того, чтобы прибавить ко мне жизнь, она убавит эту жизнь для меня. Или убавит, это уменьшит, да? Переживание и беспокойство только сократит жизнь. Для того, чтобы у нас не было скоропостижения, или как мы говорим, скоропостижной смерти, это еще другая причина, почему Иисус говорит, душа не больше ли пищи, или одежды, во что одеться, или тело, во что одеться. Иисус не желает, чтобы мы заканчивали свою жизнь раньше времени. Вы понимаете меня? Иисус не заинтересован в этом, поэтому он задает этот вопрос. Переживаниями, заботами, сможете ли вы прибавить от какой-то тем, что вы переживаете о проблемах, тем, что вы заботитесь об этих проблемах? Нет. Никто не прибавит своей жизни, если он переживает. Наоборот, мы можем только убавить с этой жизни. Мы можем только сократить, уменьшить свою жизнь. Этим самым мы показываем тот факт, что мы не понимаем суть жизни.
Если мы понимаем суть жизни и что есть жизнь, мы бы понимали, что во что кушать, во что одеться и где жить, не стоит того, чтобы переживаниями сократить саму суть жизни здесь на земле и еще погубить его дальше там, за загробной жизни. То есть, когда человек переживает, вы не можете помочь себе этими переживаниями. Переживания и беспокойство вам не помогают на самом деле. Они только разрушают. Они разрушают вашу жизнь здесь на земле, сокращают эту жизнь здесь на земле, а там очень часто, именно потому что мы сосредоточивали все время на жизненные вещи, мы губим душу и жизнь в аду. Из-за того, что мы не обратили на нее нужное и достойное внимание здесь на земле. Есть ли кто-нибудь, какой-нибудь врач здесь? Если вы врач, поднимите, пожалуйста, ваши руки в зале. Машите мне руки. Встаньте, пожалуйста, на ноги. Врачи, встаньте, пожалуйста. Встаньте, пожалуйста, так. Сколько у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Хорошо. Есть ли кто-нибудь из вас, 8, 9, 10? Есть ли кто-нибудь из вас доктор медицинских наук? Есть ли кто-нибудь такой? Руку поднимите. Я знаю, что у нас к нам в церковь ходят такие, но нету сегодня. Есть ли кто-нибудь доктор медицинских наук? Я хочу задать вам конкретный вопрос. Нету, да, сегодня? Есть? Что, я не слышу. Кто-нибудь говорил? Нету, да? Хорошо. Из врачей. Можете ли кто-нибудь из вас мне сказать, какой процент в Америке, я знаю статистику в Америке, статистику количества людей, которые попадают, которые лежат в больнице сейчас, и не должны были лежать там, если бы не из-за переживания и беспокойства. То есть какой-то процент больных, все общее количество, если они перестанут переживать и беспокоиться, насколько сократится общее количество больных или заболеваний? Сколько процент болезней связаны с беспокойством, переживанием, нервы? Кто может сказать из вас? Примерно, Может быть, кто-то другой знает. Сколько примерно процентов? 80. Хорошо. В Америке, допустим, ученые, врачи медицины, доктора медицинских наук провели исследования по всем больницам и всем больным в Америке. Спасибо, можно присесть. И они пришли к выводу такой, что в Америке 75 или 70-75% всех общих заболеваний, и больные, которые лежат в больнице, инфаркт, инсульт и так далее, больше 70 и 75% из этих заболеваний можно было избежать. И потому что они все связаны переживаниями и беспокойством, нервы. А нервная система, мы же с вами знаем, что это центральная система, которая связана со всем телом. И Иисус, почему я говорю об этом теперь? Вы помните, в начале я говорю о том, что когда врач говорит что-то, мы это верим. Врач мне сказал нельзя, значит не будем. И я говорил вам, кто самый лучший врач, самый большой врач, мы согласны, это Иисус. Иисус не просто врач, Иисус, Он создатель, Он как автор, Он как предприятие, которое производит какой-то товар. Это Иисус создал нас, Бог создал нас. Это то же самое, что я сказал вам, привел пример в начале об этом микрофоне. Автор или создатель приложит к этому свой паспорт или руководство, инструкции, чтобы вы знали, как правильно пользоваться, эксплуатировать этот микрофон. То же самое Бог, который дал нам жизнь. Он создал нас, и Он знает, что может прекратить и разрушить эту жизнь. Он знает. Иисус есть тот автор, который создал жизнь, который подарил нам жизнь. И Он знает, что может разрушить эту жизнь. И в этом месте Он говорит нам,
Не просто как Библия, потому что многие из нас, мы берем Библию, Библия, мы читаем, и мы думаем, как я хочу, как я захочу. Хочу слушаться, слушаю. Не получается у меня жить так, не буду жить так, что поделать. Это мы относимся к Библии, как будто это рекомендательный какой-то орган. Библия это не рекомендательный орган. Это высшая степень истины, которая только есть. Высший класс истины. То есть, если что-то мы должны поверить, если мы имеем право поверить словам врачей, то тем больше мы должны поверить словам Иисуса и Библии. Если мы имеем вообще какому-то специалисту поверить, то тем больше Иисусу мы должны еще больше, еще выше поверить. Вы понимаете меня, да? То есть, то, что Бог говорит нам здесь, это не слова рекомендации или совет. Это потому что Он знает. Он знает, что беспокойство и переживание погубит нашу жизнь. Он знает, что беспокойство и переживание не добавит локоть, ни сантиметр, ни грамму жизни в твоей жизни. Беспокойство и переживание только убавит с этой жизни, уменьшит эту жизнь и погубит эту жизнь в конце концов. И не только погубит эту жизнь здесь, на земле, временно. Она может погубить его навечно. Поэтому говорит, душа не больше ли чем пищи. Он понимает. Он в курсе дела. Он знает, о чем он говорит. Когда я пришел к Богу, когда я понял это было одно из самых первых решений в моей жизни. И я хочу, чтобы это стало вашим решением сегодня. Я принял 3 решения, когда я пришел к Богу, и я начал читать Библию, и мои глаза открывались. Я принял решение послушаться Иисусу в этом направлении до конца. Я принял решение никогда, чтобы на меня не нашлось, чтобы меня не тяготило, чтобы не беспокоило меня, какие бы проблемы у меня не были, чтобы никогда не беспокоиться и не переживать. Это первое решение. Это сделает вам пользу, сохранит вашу жизнь и избавит вас от многих сует, если вы это сделаете. Для подальшого прослуховування переверніть касету на інший бік. Вы слышите меня? Я принял решение вообще никогда не переживать ни о чем. Что будет, Бог знает. Я служу Ему, Он поставит все точки над «и». Это первое. Второе решение, которое я принял, и когда я вижу, что я уже не выдерживаю, я переживаю, я иду к Богу в молитве. Господь, или я читаю Библию. Господь, убери это беспокойство. Я отказывался от него. Если не получается, я иду поститься, чтобы оно ушло. Что угодно, только чтобы... Поэтому я лучше буду смеяться, лучше буду прыгать и улыбаться, чем переживать. Я сделал все. Если я переживаю за что-то, я не могу, я должен победить это переживание до того, как я пойду спать. Я не смогу пойти что-то делать, если у меня есть переживание на сердце. Переживание в моем сердце не может остаться там больше, чем часа. Одного часа. Я должен избавиться от него как можно быстрее, потому что я с ним не дружу. Второе решение, которое я принял, и которое было бы классно для вас. Вы думаете, это невозможно, но Бог может помочь. Дух Божий в нас. Дух Его подкрепляет нас в немощах наших. Почему невозможно? Написано, ничего невозможно для Бога и для верующего. В Филиппийцам 4:13 говорится, я все могу, укрепляющим меня Христе Иисусе. Я все могу. Кто сказал, что невозможно? Все может. Если бы вы знали количество проблем, с которыми мне приходится сталкиваться каждый день, несмотря, даже не говоря о государственной и так далее. Нет. Даже тут, среди нас, с взрослыми людьми, которым мне приходится, можно было уже умереть в первый же год. Серьезно говорю. Поэтому надо было лучше всего это послушаться Иисусу. Иисус тут уже говорит, поэтому говорю вам, не заботьтесь, не переживайте, не заботьтесь для души вашей, что вам есть, во что пить, и что пить, не для тела вашего во что одеться. Душа, не больше ли пищи и тела одежды?
Ну поймите, Иисус так эмоционально, наверное. Я точно уверен, что он эмоционально так говорит. Он прямо с переживанием. Некоторые люди, которые попадают в больницу, получают инфаркт и за переживание, это инфаркт, да, люди получают, и инсульт и так далее. Вы знаете, я говорю, что тогда будет, если они придут, вот, как сталкиваться с такими проблемами, а? Они умрут тут же, все. Поэтому нам нужно жить по слову Иисуса. Иисус знает, что может погубить нас. Иисус знает, что не здоровое, что не полезно для нас. Поэтому то же самое, когда Он говорит, не измени жену, не измени мужа, не гуляй. Он знает почему. Мы думаем, зачем? Ну, все это дело, все нормально, гражданский брак, что-то такое. Любим друг друга, значит. Он знает. Он автор этой жизни. Он знает, что его разрушит. И он знает, что его сбережет. Второе решение, которое я принял, не делать никогда, это не бояться. Страх, они связаны. Страх приводит к переживанию, но не бояться, не иметь страх, не допустить страх в своей жизни. Потому что написано, что страх приходит только тогда там, где нет совершенной любви. Я наполнял себя любовью, наполнял себя Иисусом, и я принял решение не бояться никогда в жизни. Никогда в жизни. Конечно, страхи приходят, постоянно страх, но я тут же огоняю и сделаю все, чтобы он ушел в течение часа тоже. Не допустить страх в своей жизни. Я живу счастливой жизнью благодаря этому. Я советую вам тоже это делать. Это вам поможет. Третье. Видите, как эта девушка, я ее вижу сейчас. Ее хотели изнасиловать. Закрыли ей рот и так далее. Она вспомнила, что нет. Со мной это не пройдет. Я верующая. Иисус со мной. И она сказала, я вспомнила, что этот дух изнасилования двигает этого человека. Если я верующая, я могу изгонять духа этого. И она не могла молиться, но внутри себя молилась. И на языке начала говорить. Ну, как она могла? На языках молилась. И даже этот человек не понимает, что такое языки. Он этот язык его бросил в сторону. И она сказала, во имя Иисуса Христа, выйди из его, не прикасайтесь ко мне. И она сказала, все, понял. Если бы, чего я это говорю, если бы она, эта сестра, испугалась бы слишком много и боялась бы, она бы не услышала голос Духа Святого, который говорит, запрети этого беса. Она бы ничего вообще не соображалась, она бы уже списалась в плоти прямо. Извините. Вы все равно не поняли, слава Богу. Она бы дрожала, пока и все здесь произошло. Противостань страху в твоей жизни. Скажи, нет! Нет места страху. Третье решение, которое я принял, что дьяволу не пойдет, это то, что не разочароваться никогда. Я принял это 3 решения. Не переживать никогда, не беспокоиться ни о чем. Второе решение, не бояться ничего, никогда в жизни не испугаться. Третье решение, не разочароваться нигде, ни за что. Никогда не разочароваться. Не получается? Хорошо, иду. Меня бьют? Хорошо, спасибо, иду. Меня тебя убьют? Спасибо, хорошо, иду. Потому что, вы знаете, есть такой, маленькая такой оговорка в миру. Я не знаю, как по-русски лучше переводить ее. Но тот, который сдается, никогда не побеждает. То есть, сдающиеся не становятся победителями. Это лучший мой перевод, который я могу получить. На английском раньше. То есть, если ты сдаешься, ты никогда не выиграешь. Ты никогда не будешь победителем или побеждающим. А тот, который хочет побеждать, не имеет права сдаваться. Или разочароваться. А что такое сдаваться? Это значит разочароваться, все, махнул рукой и все. Все могут это делать. Это легче всего.
Аминь. Но тут мы говорим сегодня о беспокойстве. Это самое вредное, что есть. Переживания и так далее. Я проповедую об этом сегодня с учетом того, что с помощью Бога вы победите навсегда переживания и беспокойство в вашей жизни. Переживание. Что будет с моими детьми, я не знаю. А если ты умрешь, Бог сам тебя лишает тогда возможность вообще переживаться. Ты что, на небе будет продолжать переживаться или что ли? Не получится, уже там уже некуда уже переживаться. Скажи нет, вместо того, чтобы переживать об этой проблеме, я его отдам Богу. Бог, который больше меня. Бог, который больше этой проблемы. Господь, я верю в Тебя. Ты справишься с этой проблемой. Сделай его, реши его, Господь. Переживаниями мы делаем себе больше вреда, мы наносим себе разрушение, ни в коем случае не даем себе жизнь. Переживание, оно только убавляет жизнь, а не прибавляет к жизни. Переживание разрушает жизнь, а не возрождает жизнь. Душа же больше пищи, душа же больше тела. Цени твою жизнь, цени твою душу, цени качество настоящей жизни, которая в тебе. Что нет, я не могу себе позволить разрушить свою жизнь. Нет, я не могу себе позволить разрушить свое будущее, свою земную жизнь или небесную жизнь. Нет, я не буду этого делать. Душа больше пищи и питья. Аминь. Скажи соседу, дорогой, прими решение больше, ни за что никогда не переживай. Аминь. Дальше. Какой же ответ предлагает Бог? Или Иисус? Какой ответ Иисус предлагает? Как решение на беспокойство и переживание? Ведь, я вам скажу одно. Если вы приняли решение не переживать или не беспокоиться о чем-то, слушайте меня внимательно, девушка. Если вы принимаете решение не переживать, я гарантирую вам на 100%, можно цитировать меня. So именно тогда, именно после этого, у вас будут 1001 причин переживать. Как только что вы принимаете это решение не бояться, все беседы ада придут на вас, чтобы беспокоить вас, чтобы вас испугать, чтобы вас... Все проблемы начнутся. Но если вы будете настаивать на своем, нет, дьявол, не получится. Я отказываюсь переживать. Я отказываюсь беспокоиться. Так и будет. Так и будет. Аминь. В любом решении, которое вы принимаете, дьявол придет, чтобы испытывать вас. Насколько это решение твердое или нет. Но, если приходят на нас причину беспокойства, причину переживать, проблемы и давление, что нам делать? Какой же ответ Иисус предлагает? В этом месте, который мы читали, он говорит, он тоже понимает, да, нужно что-то кушать, да, нужно во что-то одеться, да, нужно где-то жить. Они все вопросы толкают нас к тому, чтобы мы переживали. Эти все вопросы толкают и давят на нас, что будет с нами завтра. Эти все вопросы давят на нас. Иисус это понимает, что это неизбежное. Вопросы, которые будут приходить к вам. Что же мне делать, когда у меня проблемы, когда мне хочется переживать? Что же мне делать? Но проблема. Как это не переживать, когда такая ситуация? У Иисуса есть ответ. 26 стих. Матфея 6, 26 стих. Взгляните на птиц небесных. Взгляните на птиц небесных. Они не сеют. Они не жнут. Они не собирают житницы. Но Отец ваш Небесный
питает их. Ведь не гораздо ли лучше их? Не очень легко ответить, не очень легко понять этот ответ. Что за ответ? Непонятно. Ну, птицы, ну, понятно, но я же... Ну, тут же реальная, конкретная ситуация. Да. Что Иисус пытается здесь говорить? Очень просто. Иисус говорит, когда у тебя проблема и ситуация, довольно тебе верить Богу. Доверься Богу, что этот Бог может решить и помочь тебе в этой ситуации, и эта проблема решится. Поэтому он просто приводит нам пример. Посмотрите на птицы небесные. Они не собираются ничего не делать. Но Бог-то их питает, Он же видит их нужду. Они-то не переживают об этом. Это значит, и вы видите, в этом вторая часть этого стиха, Иисус говорит, Отец ваш небесный, или как там написано? Дальше. Вы, не гораздо ли лучше их? И заметьте себя, кто питает эти птицы? Не их отцы. Вы не заметили? Не отцы эти птицы питают их. И Бог, хотя Он создал эти птицы, но Он себя не назвал их отцом. Он говорит, я ваш отец. Отец ваш небесный питает чужие птицы. Отец ваш, Он наш отец прежде всего на первую очередь. Алло, ответ какой нам тут? Слушайте внимательно. Решение на всякое переживание, чтобы не было переживания, это понять, получить откровение о Божьем отцовстве. О том, что ты не сирота. Абсолютно ты не сирота. Look, oh God, Господи, помоги мне это донести, а? Now, Бог настолько индивидуальный в отношении к каждому из нас, насколько Он серьезный о всем, что касается тебя и меня лично, не просто о всех детей Божьих, но. Ты должен получить откровение о том, что Он есть твой личный Отец. Отец ваш небесный питает их. Не гораздо ли вы лучше их? Твой Отец, нужно начинать понимать и получить откровение о том, что небесный Отец, Он есть мой Отец небесный. Он не Бог. Он не просто Бог Отец, Сын и Дух Святой, как что-то. Он не просто какая-то сила или энергия. Нет, у меня Отец. Он мой Отец. Я хожу с Ним. Я двигаюсь с Ним. Я советуюсь с Ним. Я разговариваю с Ним. Я уповаюсь на Него. Я могу доверять Ему. Я могу рассказать Ему мои секреты и тайны. Он мой личный Отец. Он пишет обо мне. Он думает обо мне. Он знает меня. Он видит мои нужды. Он знает мои потребности. Он знает, сколько волосов у меня в голове. Мой. Он мой тату. Мой тату. Он мой папа. Мой отец. Слушайте. Всякий человек, который получает это откровение, и до кого доходит это, что Бог есть его Отец, который общается с Богом и ходит с Ним, освобождается от переживаний. No. Где мой ребенок? Дайте Фареса сюда, быстренько. Где он? Так, нету, да? Дайте мне какого-то ребенка, скажем, годика или... Да, Вова, давай сюда. Ты его папа, да? Во, молодец, давай. Он спит, да? Ты разбудил ее? Плачет, ничего, папа есть. Стеснялась.
Вы послушайте. У меня маленький, ребенок, 14 месяцев. Этому 3 года. Она одета, вы думаете, она одета? Вы видите, что она одета? Вы думаете, что она одета сейчас, не? Вы думаете, что она кушает? Я еще слышу этот ответ. Вы думаете, она кушает? Она выглядит хорошо. Здоровая. Этот ребенок, потому что у него есть отец. У этой девушки есть отец. Она никогда не переживает бессонные ночи о том, что мне кушать. Этот ребенок никогда не переживал о том, будет ли у меня одежда, во что одеться. Этот ребенок никогда не переживал и не переживает, что будет у меня завтра, будет кушать или нет. Или будут ли какие-то мои вопросы решены или нет. Абсолютно нет. Есть папа и мама дома. Пока есть папа и мама дома, это не ее вопросы. Потому что для нее папа и мама всемогущие. Но это твоя ситуация то же самое. Наш папа, он всемогущий. Иногда я смотрю на Фареса, на нашего ребенка. Бегает туда-сюда. Я смотрю на него. Он пьет, хочет кушать. Я смотрю, я говорю, Боже мой, как Бог хочет, чтобы я понял, насколько Он обо мне заботится. Насколько Бог хочет, чтобы я, стал как этот ребенок и начинать уповаться полностью на Него. Есть ли кто-нибудь еще в этом зале, который сомневается в том, что Бог может все делать? Никто. Это значит, никто не сомневается. Слушайте, это значит, давайте начнем по практике, и на самом деле, начинать уповать на Господа. Как Маша уповает на папу. И как, Фарекс уповается на пастора. Я думаю, Иисус говорит нам именно об этом. Посмотрите на птицы. Ваш отец обеспечивает чужих. Бог, Он дает солнце даже злым. Он дает снег и дождь даже убийцам украинским. Он дает все. Люди, которые даже не заслужили это. Тем более ты заслуживаешь. Тем более он твой родной отец. Тем более ты возрожден его духом. Ты живешь в его доме. Спасибо. Переживание погубит нас. Переживание уменьшит нашу земную жизнь. Переживание, зародует нас как человек, а положит нас в больничной койке, и переживание даст инфаркт и инсульт, что хочешь. Но Бог на этом месте ждал. Он ждет, Боже мой, если бы он понял, если бы она поняла. Что я, в конце концов? Гость какой-то на небе или какой-то отчим или что ли? Я же отец. Пускай Бог дает нам откровение об его отцовстве. Бог, дай нам это откровение, я прошу тебя. Вы знаете, иногда я сознательно закрывал глаза свои духовные, чтобы представить себе в руке у Бога, вот как у этот Маша у плечо у отца, что вот таким образом Бог меня держит в его руке. Значит, есть эта проблема, Давид на меня вот уже,
Wiesz to, очень часто люди думают, что у пастырей, он же такой духовный, у него нет проблем. Проблема его еще больше, чем у вас есть. Но проблема в том, разница между мной и вами, заключается в том, что мы знаем. Не то, что у меня нет проблем, у меня больше проблем, но что я знаю в отношении Бога. Как я реагирую по Слову Божьему или как я, как человек. Если бы я реагировал как я, как человек, я бы только и переживал, и получил бы инфаркт, как и все. Но мы знаем истину. Написано, вы познаете истину, истина сделает вас свободной. Я свободный. Я не знаю, если кто-то более свободный в Киеве, чем я. Серьезно? Я свободен. Филиппийцам 4:6. Давайте откроем быстренько. Это поможет нам. Филиппийцам 4:6. Разве Бог не чудный? Вот скажи кому-то, у тебя есть отец. Есть у тебя тату. Заботливый отец. 6 стих говорит нам, не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прощении с благодарением открывайте свои желания перед Богом. Отметьте себе этот стих. Он говорит, не заботьтесь ни о чем. Павел понял это откровение и предупреждение Иисуса. Есть 1000 вещей, о чем я могу беспокоиться сейчас. Есть миллион вещей даже, наверное, мыслей. Но я пренебрегаю их. Иисус мне запрещает беспокоиться. Моя вера в живом и могучем Боге запрещает мне беспокоиться. Моя уверенность в том, что Он мой Создатель и моя душа в Его руке, мне не позволяет быть как неверным. Вы обратили внимание, что в этом Матфея, который мы читали, Иисус потом говорит им, смотрите на эти лилии. Никто не одевает их, они больше одеты, чем Соломона. И говорит, тем больше вы, маловеры. Ключ, который меня избавит от моих переживаний, от того, чтобы получил ответ на все мои проблемы, насколько я могу верить, что у меня есть Отец, который способен и хочет, и желает помочь. Поэтому Иисус говорит им, маловерный, вера побеждает и уничтожает всякие беспокойства. Вера в любящем Боге. Вера в моем Отце, что Он печется обо мне. И написано, не заботьтесь ни о чем. Опять там написано, Филиппийцам 4:6, не заботьтесь ни о чем, но во всем, ваши проблемы, во всех проблемах, во всех нуждах, приходите к кому? Богу. Открывайте все ваши желания, открывайте все ваши беспокойства, все ваши прощения, приносите к Богу молитвы. Приносите все ваши желания, все ваши проблемы Богу молитвы. Почему? Потому что Он Отец. И с благодарением. Что значит благодарение? Благодарите заранее, что Он в курсе. Он решит, Он сделает все. Упование на этом Боге разрешает эти вопросы. А также 1 Петра 5:7 говорит о том, что не заботьтесь ни о чем. Не заботьтесь ни о чем. Вернее, все ваши желания, все ваши, как там написано, все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется о вас. Иисус печется о нас. Все заботы ваши возложите на Него. Он печется. Бог печется. Почему Он печется? Потому что Он Отец. Всякий раз, когда тебе хочется переживать, вспомни этого брата Сергея и его дочку Маша. Отец запечется о Маше. Поэтому говорю, что все заботы ваши возложите на Него, ибо Он печется на вас. И Андрея нет, да? Брат, подойди быстренько сюда.
Допустим, почему Библия говорит, что Бог печется о тебе, не переживай ни о чем, не заботься ни о чем. Скажем, что это Бог, Он все может, Он всемогущий, а я беспокойный, заботливый, верующий. Иисус не такие вещи говорит. Говорит, слушай, не переживай ни о чем. Открывайте всегда в молитве свои нужды и прощения Богу. Хорошо. Господь, помоги мне, пожалуйста. Допустим, это вот проблема моя. Вот Бог говорит, отдайте все ваши заботы Ему, ибо Он печется о вас. А я говорю, хорошо, вот моя забота, Господь. Газета, допустим, вот. У нас, мне пришли, не хватает денег на газеты, значит. О, Господь, не хватает денег на заботы, не хватает денег на газеты. Я прощаю эту проблему, пожалуйста, дайте людям собрать нужное количество денег. А потом ухожу домой, Бог собирал эту проблему в церкви. Бог всегда все проблемы собирает в церкви. А когда я прихожу домой, а что будет? Будут ли достаточно денег или нет? Я не знаю. Хватит ли это пожертвование или нет? О, Господи, что будет с этой газетой? Выйдет ли это месяц? Этими самыми, я уже вроде дал Богу. Этими самыми переживаниями я возвращаю. Будет ли, что эта проблема решена? Этим самым моими заботами и беспокойствами, и переживаниями я собираю обратно у руки Божьей мои проблемы. То есть неверие всегда и переживание, и беспокойство всегда мешают Богу работать. Допустим, что бы я сделал по поводу газеты? У нас проблема. Мне пришли редакторы, переживают, надо перечисление делать на газету на следующий месяц. Я говорю, хорошо. Нам надо делать это. Значит, мы посмотрим, сколько мы можем собирать. Делайте, идите сделать объявление или что-то. Сделали объявление. Я забыл уже об этом. Я домой приду, я даже уже не вспомню. Я даю вам слово. Я даже уже не вспомню. Я уже говорю, Господь, сделай так, чтобы эта газета вышла. Дай необходимые деньги, Господь. Это твоя проблема. Мы уже собрались, сколько не собрались. Это уже твоя. Господь, ты это сделаешь. Должна выйти эта газета. Все, отдали эту проблему. И домой, я в воскресенье, на понедельник приду в офис, позову бухгалтера. Сколько там, заплатили за газету? Какой бы ни был ответ? Скорее всего, ответ будет нет. Почему? Не потому что газета, может быть, будет да, но обычно дьявол делает что-то, чтобы было отрицательный ответ. Вы понимаете, как дьявол работает? Дьявол обычно что-то сделает, чтобы был отрицательный. Потому что если будет отрицательный ответ, чтобы покачать твою веру, чтобы ты мог говорить, о, я молился, Бог не помог. Как только что ты это сказал, твое неверие и переживанием, ты опять собираешь, и ты начинаешь опять переживать. И когда ты опять начинаешь переживать, ты собираешь опять твою проблему на себе. О, Господь, почему ты не помогаешь? Хорошо. Ты мне дал эту проблему или нет? Кто этим занимается? Ты занимаешься этими твоими беспокойствами? Или я занимаюсь? Если ты уже мне дал, мощи. Занимайся твоим делом. Я работаю, успокойся, вообще забудь об этом. А если ты вспоминаешь об этом, говоришь, слава тебе, Господь, что я дал эту проблему тебе, это не моя проблема, это твоя. Господь, ты работаешь над этим, я верю тебе, что ты работаешь, ты это делаешь, Господь, я верю, я уверен в этом. Вот о чем ты должен говорить. Не переживать. Этими переживаниями опять говорю, о, Господь, ты же не делал это, сделаешь, не сделаешь, получится, не получится. Ну, моя проблема. Иди дальше, твоя проблема. Я вам скажу кое-что. Даже Фарес, мой сын, так не поступает. Он не собирает его проблему. Папа, все.
Аминь. Спасибо, дорогой. Кто-то скажет, Фарес так не делает, потому что он пока не может. Да, поэтому в том-то и прелесть. Надо быть как ребенок, который не может собирать уже. Аллилуйя. Я заканчиваю проповедь. Но в конце там написано, ищите прежде Царство Божие. И Царство, и правда Его, и все остальное приложится вам. Что это значит? Вместо того, чтобы переживать, ищи отношения с Богом. Подкрепи твои отношения с Богом. Ищи то, что угодяет Богу. Ищи духовное. Пускай твоя жизнь, твой дух, твоя душа, который дороже, чем пища и питье, укрепляется в небесных духовных вещах. Укрепляется в духовных вещах. И ты не заметишь, когда он решит эту проблему. Многие братья и сестры, вы можете, кто может подтвердить, что когда вы пришли к Богу, когда удалось Богу собрать ваши беспокойства, ваши переживания, хотя ваша проблема не решилась. Вы заметили, кто заметил это, что я пришел в церковь, мои проблемы остались, но я перестал думать и переживать об этом. Что только вы даже и не заметили, когда Бог решит эту проблему. Кто-то заметил, кто-то это знает это такое. Потому что если Богу удастся освободить тебя от переживаний, Он тогда только сможет тебе помочь. Вот почему, поэтому, когда Бог сначала нас приводит к себе, Он сначала очищает нас, дает нам мир и освобождает нас от переживаний. Если Ему это удастся делать, все, ответ у порога. И очень часто многие могут свидетельствовать, что как только что они перестали беспокоиться, так и чудо. Давайте преклоним нашу голову.